Наш мозг контролирует всю нашу жизнь и каждую секунду обрабатывает огромное количество информации. Но иногда кажется, будто он специально над нами издевается. И далеко не всегда мышление и суждения человека отражают объективную действительность. В них могут наблюдаться систематические ошибки и отклонения. Именно в таких ситуациях следует говорить о когнитивных искажениях. Что же такое когнитивные искажения? По факту это различного рода систематические ошибки в мышлении человека, а также шаблонные отклонения, происходящие в определенных ситуациях и основой которых служат искаженные убеждения. Причины возникновения когнитивных искажений бывают разные, но самые распространенные – это влияние социума, моральные и эмоциональные факторы, ограниченные возможности человеческого мозга в плане обработки информации, нарушения в обработке информации, неконтролируемый поток всевозможных мыслей в сознании. Сейчас это модно называть ментальным шумом. Давайте разберем 5 наиболее распространенных ловушек нашего мышления, которые хорошо были описаны в книге «Лайфхакер. Ловушки мышления». При подготовке материала я узнала много чего интересного. Если вам будет что добавить к ловушкам нашего собственного мозга, напишите в комментариях. Итак, поехали. Мы никогда не бываем объективны. Наша голова полна идеями и ожиданиями, которые диктуют соответствующее поведение. Веря в собственную правоту, мы всегда стараемся найти ей подтверждение, а факты, опровергающие наши мысли по тому или иному поводу, игнорируем. Простой пример – убежденность некоторых людей в преимуществах альтернативной медицины. Человек, который верит в гомеопатию, будет искать лишь доказательства ее пользы. Он начинает всеми силами избегать тех людей и ту информацию, которые утверждают обратное. Затем он найдет группу единомышленников и будет интересоваться только историями людей, которым якобы помогло. Аргументы против останутся вне его поля зрения. Мы лучше относимся к красивым людям. Увы, это так. Человек, при рождении выигравший в генетическую лотерею, кажется нам и умнее, и интереснее, и талантливее остальных. С этим можно поспорить, мол, как же анекдоты про глупеньких красавиц-блондинок. Однако, как бы мы ни издевались на теме, чьей внешности, может быть, даже завидуем, выбор все равно сделаем в их пользу. А все потому, что в нашем мозгу 30% всех нервных клеток коры заняты обработкой зрительной информации. У нас есть специальные нейроны для распознавания лиц, и они срабатывают за 1/6 долю секунды. С такими мощными инструментами неудивительно, что при оценке людей мы полагаемся прежде всего на их внешность. Эта особенность приводит к ошибкам в выборе друзей, партнеров и сотрудников. Мы можем похудеть только благодаря размеру тарелки. И это чистая правда, которой мы обязаны ряду оптических иллюзий. Так мы не всегда правильно оцениваем расстояние до того или иного объекта, можем ошибиться в объеме или цвете. Например, многие из нас хорошо знают, что черная стройнит, а белая одежда, наоборот, визуально увеличивает размер. Разобравшись в том, как взаимодействуют наши глаза и мозг, мы можем заставить иллюзии работать на нас. Люди часто переоценивают количество пищи, необходимой для насыщения. На маленьких тарелках тоже количество еды смотрится солиднее. В итоге человек накладывает меньше и не объедается. Мы повышаем собственный уровень тревожности, не доверяя статистике. Никогда не задумывались, почему некоторые из нас боятся летать на самолетах и ездить в лифтах, но при этом спокойно перебегают дорогу на красный свет. Тревожатся по поводу очередного вируса, но не готовы делать прививки. Курят одну сигарету за другой, провоцируя рак. Все дело в том, что мы больше доверяем собственному опыту, ажиотажу СМИ или отзывам друзей и знакомых, а не холодным цифрам статистики. Недооценка статистической информации может сделать человека чересчур мнительным. Боязнь летать на самолете или ужас от навязчивой мысли, что в автобусе окажется бомба или водитель уснет за рулем, способны серьезно повлиять на психику. Это заставляет страдать от тревожности и стресса. Наш выбор всегда кажется нам лучше, даже если это не так. Замечали ли вы, что товар в магазине, выбранный из нескольких похожих вариантов, через полчаса после покупки начинает нравиться вам больше, нежели все то, что осталось на полке? Причем радость и уверенность в себе тем сильнее, чем серьезнее выбор и чем меньше различий было между объектами. Это объясняется эффектом искажения сделанного выбора. Профессор Джек Брэм предположил, что это происходит из-за когнитивного диссонанса.
После принятия решения человека одолевают сомнения, потому что у выбранной вещи тоже есть недостатки, а у отвергнутой преимущества. Он испытывает психологический дискомфорт и боится, что выбрал не то. Чтобы избавиться от неприятных ощущений, человек ищет подтверждение тому, что все сделал правильно. И, конечно, находит его. Нет ничего плохого в том, что вам нравится ваш выбор. Просто признайте тот факт, что у отвергнутой вещи, специальности, отношений тоже есть свои преимущества, а у выбранных вами недостатки. Это как минимум поможет вам отказаться от убеждения «свое априори лучше чужого» и не держаться за то, что требует изменений. А в заключение хочется сказать слова психотерапевта Андрея Курпатова. Понимать собственную ограниченность – это начало всякого понимания. Понимание, что вы чего-то не понимаете, делает вас на порядок умнее. Это рождает в вас поисковую активность, и вы начинаете видеть факты, грубо говоря, включаете правое полушарие, которое пытается соотносить все, что вы думаете, с реальностью. И вот эта поисковая активность, ощущение того, что вы чего-то не понимаете, не знаете, но вам продолжает быть интересно, самая важная вещь.